Крым действительно готовят к масштабным действиям доказательства тому уничтоженный редчайший комплекс дальнего ПВО врага. Гурмо Украины в ходе очередного налета на объекты российских оккупационных войск на территории временно оккупированного полуострова Крым нанесли удар по трем российским вертолетам Ми-8 и РЛС-55 Ж-6У у И это уже стало будничной системной рутиной уничтожения вражеских объектов в Крыму, что уже давно превратило для оккупантов полуостров в такую себе Чернобаевку, убежден военный эксперт Александр Коваленко. Но тут интересно относительно речащий для россиян РЛС «Небо У», изюминка которой даже не в ее стоимости, это более 100 миллионов долларов, а несколько вином. На сегодняшний день верифицировано уничтожение уже двух РЛС «Небо У» и трех РЛС «Небо СВУ». Для российских оккупационных войск это очень важный элемент дальнего ПВО, пришедший на замену РЛС П-70 и стоящий на дежурстве радиотехнических полков, что позволяет фиксировать и сопровождать цели на высотах более 10 километров, в том числе и в воздушном пространстве Украины. Небо ОО ⁇ это самая современная система нестратегической ПРО на вооружении России и их считанные единицы в прямом смысле слова. Уничтожение либо повреждение как следствие выхода из строя одной из такой станции создает огромную слепую зону для российских радиотехнических войск. В свою очередь компенсация потерь или даже ремонт ⁇ это очень длительный и очень трудозатратный процесс, как и само производство одной единицы такой системы.